американском штате Калифорния появилась болезнь. Что это точно, медики сказать пока не могут. Симптомы разные. Я поддерживаю идею распыления. Постановила до 2020-го создать такую вакцину. Осталось потерпеть немного, всего 3 года. Часто это бывает, пока жареный петух не клюнет, русский человек не перекрестится. Поскольку больницы переполнены, многие семьи вынуждены лечить больных дома. Come back! Come back! No. Come back.